Доброго дня, уважаемые никопольчане, марганчане, покровчане, все наши читатели. Я никопольчанин Виктор Артеменко, и это традиционное наше субботнее общение с вами. Нахожусь сейчас в Никополе. Сами видите, какая погода, дожди кто припускается, то отступает. Но на улице поэтому не снимал. Я понимаю, что больше Людям нравится, когда съемка происходит на улице такого плана, да, вот субботние наши. Ну, даже Канзик сказал, лучше я побуду дома. Я же выехал по делам и заодно снять э, субботнее наше общение. Что хотелось бы сказать? Ну, 30 числа э, была сессия городского совета после сессии пресс-конференция, которую вы уже все видели, да, написал заявление по личному желанию, снял с себя полномочия секретаря городского совета Иван Иванович Базилюк, поставили другого человека, я его как бы плохо знаю, но я не буду сейчас знаете, вот там э, пошло в комментариях э, ну, очень много негатива на Сергея Завгородня. То, что он был э, в партии за Майбути, я вам скажу так: в Никополе большой политики нету. Даже вот там кто в партии Зеленых, кто в партии там, ну любой. Э, нужно смотреть на человека, на его дела. Вот. Э, Базилюк Иван Иванович, ну все его знают как доброго, добросовестного, порядочного человека. Как покажет себя новый секретарь городского совета? Ну, посмотрим, будем посмотреть. Ну, как минимум, есть такая пословица, коней на переправе не меняют, но будем выходить из того, что депутатам если они действительно проголосовали единогласно за, что это давайте мы больше информации узнаем, когда, когда увидим все в делах, вот тогда будем как бы разлаживать по полочкам. Ну а пока маем еще маему. Хотелось бы вот сказать по э, модному питанию которые поднимают, бывает у нас в комментариях на наших ресурсах, видимо, те, кто, ну, недавно зашли. Еще раз поясняю, мовное питание на всех ресурсах закрыто. Вот как-то так. И открывать его не собираюсь аж до перемоги. Дальше я разложу по полочкам, что, как и почему. Так, но... Сейчас такие правила. Мы не будем ругаться из-за того, кто на каком языке разговаривает, кто больше украинец. Так, что еще хотелось бы сказать? Напоминаю, что сейчас раздаем нашим воинам на передовую флаги Никополя и грелки. Грелки для ног, для рук, для тела. Погода нас щадит, конечно, но не везде, а не по всему фронту. Поэтому кто на фронте, обращайтесь на мой телефон, я сразу же отвечу и постараюсь в этот же день отправить. Отправка за мой счет, флаги и грелки закупали некопальчане. Вот как-то так. Сейчас э, открыли еще один сбор, он, как всегда, идет очень медленно. Это по типу что-то зарядной станции, но именно предназначена именно для полевых условий, поэтому она она так сделана специально, чтобы ее можно было э, в окопе использовать, использовать в дождь, в слякоть, в грязь. Вот поэтому вот я как бы. Говорю, что кто может, обратите внимание на сборы. Я поставлю ссылку под этим видео. Ну что еще хотелось бы сказать. Несмотря ни на что, Никополь живет, Никополь работает. И все будет Украина. Всем дякую.